Представник молодіжного руху в місті Первомайську дуже вдячний редакції телеканалу Олта за можливість здійснити діалог з депутатом Первомайської міської ради Тимуром Лужком від Всеукраїнського об'єднання Батьківщина, який неодноразово допомагав молоді. Тимур Глушко – депутат Первомайської міської ради відцеукраїнського об'єднання Батьківщина Він є активним громадським та політичним діячем нашого міста, який неодноразово допомагав і допомагає в розвитку молодіжного руху. Тимур Глушко неодноразово опікувався дітьми з центру психологічно-соціальної реабілітації. Було закуплено медикаменти та інші речі, що потрібні в першу чергу дітям. Також влітку було здійснено похід до лонопарку, де діти мали змогу провести дуже весело свій вільний час. Також Тимур проявив ініціативу допомогти перомайським спортсменам, які займаються пауерліфтингом та скейтбордингом. Найближчим часом планується побудувати скейтборд-парк у Перомайську. Тимур Глужков виступив одним із спонсорів та організаторів чемпіонату з дворового мініфутболу. футболу Було проведено багато матчів, все місто слідкувало за змаганнями. На урочистостях під час фіналу змагань було визначено переможців, які отримали свої нагороди. На своєму округу Тимур зробив чимало. Разом зі своїми виборцями та головами квартальних комітетів було прибрано сміттєзвалище, наведено лад та встановлені дитячі майданчики. Також Тимур Лужко є активним членом постійної земельної комісії при міській раді. Тимур, ми неодноразово чули і бачили, що ви допомагаєте молоді в Паромайску, зокрема дітям з центру психологічної соціальної реабілітації. Розкажіть, будь ласка, скільки років ви цим займаєтесь, звідки з'явилася ця ідея, і які були заходи проведені? Ну, добрий день всім. Насчет центру соціальної реабілітації дітей. можу сказати, що около 4-3-4, по-моєму, лет тому к нам звернулися за допомогою і приїхав. В этот центр мы познакомились с директором этого центра. Она нам провела экскурсию по этому центру, познакомила с детьми и сказала у некоторых. В принципе, центр э, обеспечен ну, нормально. Но у ну, детей не хватает таких, знаете, жизненных э, вещей, таких как определенные игрушки, э, сладости и ну, там, такие вот книги и так далее. Поэтому есть потребность у них в лекарствах. Поэтому изначально к нам обратились помощи о лекарственных препаратах. И мы с моим, можно сказать, товарищем, компаньоном Николаем Симаченко, мы оказали им такую помощь, заказав необходимые препараты. И после этого мы стали навещать их, приезжать на День Святого Николая, Новый год. И в принципе в течение года, если нам и звонят просят помочь, допустим, каким-то препаратам, бывает у них необходимость то антибиотики, то какие-то витамины, то мы никогда не отказываем, всегда стараемся помочь. И у нас очень с ними сложились дружественные отношения. И когда мы приезжаем, нас узнают. Последний раз мы организовали на День Святого Николая, попросили детей, чтобы они написали нам открытый конверт, якобы адресованный Святому Николаю, в котором они обозначили, каждый написал, чего бы он хотел получить на праздник Дня Святого Николая. И все желания, все пожелания детей были ну, нами выполнены. Все, все, все получили подарки, которые, о которых кто-то мечтал, кто-то хотел получить, они а получили. Последний раз это было для них неожиданностью. После того, как, вы знаете, к нам приехал э, Лунопарк из Чехии, который находился у нас более двух недель, мы решили организовать им... Отдых, потому что лето, каникулы, э, школы, как правило, летний период на каникулах, лагерей у них нет, они не участвуют в этом. Поэтому мы решили им организовать такой праздник. Практически э, несколько часов они провели в лунопарке, нами, нами были закуплены билеты, и ну, мы дали возможность детям почувствовать себя тоже, знаете не обиженными не забытыми а наравне со всеми как с нашими детьми. Ну, с тоже разважались, там был на Да да мне пришлось э, покатать девочку на машине самую маленькую потому что э, там были ребята постарше мы ездили на машинках а они знаете такие травмоопасные поэтому э, я руководил данным <laughs> электроавтомобилем и держал маленькую девочку вот здесь на руках это было выпуска новостей как раз Поэтому это могли видеть. Какие у вас эмоции, когда вы видите радость в глазах детей? Ну, знаете, самое приятное то, что они ощущают, что они кому-то нужны, что о них заботятся. Они ощущают тепло в свою сторону, заботу. А самое главное для нас эмоция видеть в их лице, и в их лице, и в глазах радость. Добре. Все. Тимур, вы также помогаете спортсменам, особенно в новых видах спорта, таких как пауэрлифтинг, скейтбординг. Каким чином происходит ваше общение с спортсменами и надання допомоги им? Ну, вы знаете, с спортом я вообще общаюсь как бы, очень плотно, очень хорошо. Я сам занимаюсь бегом, практически не пропускаю это минутки. Иногда по возможности, когда хватает времени, занимаюсь такой как бы легкой, легкими видами спорта, но с ребятами с Лифтингом мы познакомились еще год назад, когда у них возникли проблемы, и они обратились с этими проблемами. Я еще не будучи депутатом городского совета, уже, уже им старался помочь. И в этом году мы все-таки им немножко помогли, выделили им помещение в аренду, потому что у них сложилась проблема с помещением. А ребята молодцы, у них очень много наград, золотых медалей, они победители соревнований европейского уровня и всеукраинского уровня. И вот сейчас недавно были соревнования в Европе, откуда они привезли очень большое количество медалей по, по именно классу пауэрлифтинга. Мы с ними плотно сейчас работаем, сотрудничаем. Сейчас они проводят ремонт в помещении, и я им, конечно, чем могу, помогаю. Надеюсь, ближе к осени уже они откроют. Этот э, свой спортивный клуб, и я думаю, будет возможность у жителей города присоединиться к занятиям спорта. И у них не только спорт э, легкая атлетика, а там они занимаются еще, ребята занимаются восстановлением послеоперационного периода у людей, особенно у пожилых, что касаемо спины. И осенью они планируют набирать около пяти молодежных групп для детей возрастом там, от 8 лет для занятия разными видами спорта кто тренер этого клуба и может ему как тоже тоже нужна допомога? Тренер этого клуба Александр Пещанский. Есть там Александр Нищенко, тот парень, который привез определенное количество медалей золотых и победитель европейских соревнований по пауэрлинктингу. У них сейчас сложилась проблема. 8 человек с Украины едет только на Соревнования в США и вот у них возникла проблема сейчас с перелетом, с переездом. Двое человек из этого клуба должны будут участвовать в этих соревнованиях. А почему они обратились? Потому что сложилась ситуация с помещением, которое они занимали, которое они, можно сказать, знаете, с нуля отстраивали. Их по определенным причинам хозяин как-то убрал с этого помещения, и им пришлось искать новое помещение. В чем я им и стал помогать. Ребята хотели провести соревнования, всеукраинское соревнование по PowerLinkтингу у нас здесь, в городе. И поэтому, так как сложилась ситуация у них с этим помещением, сейчас я думаю в новом они уже проведут. Поэтому я буду всеми своими силами способствовать им этому. Потому что если это будет чемпионат даже всеукраинского уровня, то это привлечет в наш город и каких-то новых людей, новых каких-то туристов может быть какая-то инвестиционная европейская помощь для них же. А что такое для них? Это, это, это придут какие-то инвестиции, даже пусть будут спортивные, но это будет для нашего города. Тимур, нам известно, что вы выступали одним из спонсоров и организаторов чемпионата здорового мини-футбола. Расскажите, пожалуйста, более детально про это, что именно было сделано для этого чемпионата Вам? какая была идея и тема проведения такого захода в Беромайске. Ну, идея, скажем так, была, посмотрел матч нашей сборной Украины, и после того, как они сыграли, у нас сразу возникла идея провести дворовой чемпионат по футболу среди детей, потому что я думаю, что все-таки какая-то из наших команд, может быть, в будущем поедет на чемпионат Европы, в следующий раз, когда подрастут. Посмотрев, как играют наши ребята, знаете, у меня сложилось впечатление, что у нас практически все профессиональные футболисты. Я бы не смог бы так играть, наверное, как играют они, Особенно мне понравился мальчиком возраст класс третий, но боевой настрой у него и профессионализм был такой, что, наверное, позавидует профессиональный футболист. Организовали мы это совместно с Женей Нетевским, это президент 15-й школы, очень хороший такой, знаете, умный юноша, мне понравилось с ним работать. Все было у нас продумано до, знаете, мелочей всех. Было закуплено и вода, и определенные сладости и продумали мы и с подарками, и с кубками, и с медалями. Поэтому даже у нас на поле была аптечка и медсестра для того, чтобы, если не дай бог, кто-то травмируется, чтобы можно было сразу оказать первую медицинскую помощь. Но, слава богу, этого не произошло, хотя э, целый день было очень ну, жарко и солнце так пекло, не слабо. Вы, как депутаты Минской Рады, очень много уваги определяете своему округу. Что самое было сделано за час вашего депутатства? Ну, э... На моем округе, знаете, мне нравятся люди, которые живут на моем округе. Потому что многих я знаю, многие знают меня, практически все знают мой адрес, потому что когда была перед выборами, когда были встречи, когда была предвыборная агитация, я больше уделял внимание не и газетам, а у меня были в основном одни встречи. Я практически перед выборами уже успел познакомиться с людьми, которые проживают на округе на котором меня избрали. У меня плотная работа с квартальными. Я, мы друг друга очень хорошо знаем. Они в любой момент мне могут позвонить, либо вызвать на встречу, либо встретиться у них дома, либо могут прийти ко мне. В любой момент они могут вызвать меня на встречу, если от этого требуют жители. Вот последний раз у меня была встреча на улице Крупской. Просто вот собралось 10-15 человек, которые захотели пообщаться. Никогда с этим нет проблем. В любой момент они все знают, стоит мне позвонить, я сразу же выйду к ним на встречу. Если есть какие-то проблемы, то мы в них разберемся. Чуть ниже улицы Урицкого, значит, там была, знаете, как бы самовольная свалка. И сколько люди не боролись, по поводу этой свалки частично ее вывезли, а так, в принципе, все и осталось на месте. Поэтому после обращения людей я выехал туда, мы собрались все вместе, общими усилиями, я скажу вам, вывезли мусор и на этом месте установили детскую площадку. Знаете, были очень активные, особенно молодые родители, которые проживают на этом округе, активно помогали. Я установил эту детскую площадку, они полностью ее облагородили, мы вычистили там по возможности своими руками. И знаете, мне понравилась активность этих людей, потому что они не просто написали письмо, знаете, и стали ждать, пока кто-то за них приедет, сделает работу. А мы совместно выехали и практически до конца мы были вместе. И вместе установили эту площадку детскую. Тимур, какие у вас отношения с квартальными? Ну, у нас с ними, можно сказать, теплые э и с некоторыми даже дружеские отношения с квартальными, потому что мы очень близко общаемся. Даже <клес> поздравляя на 8 марта, я как своей маме, так и им купил одинаковый подарок. Мы вместе сходили с ними на концерт, были довольны, поэтому... Я думаю, у нас с ними отношения хорошие, теплые. И в дальнейшем, я надеюсь, у нас будут с ними дружеские отношения. Потому что я по возможности стараюсь выполнять все поставленные ими задачи. А задачи им ставят жители округа. Поэтому это равносильно, равносильно что это задачи жителей округа мне. Поэтому мне, ну, с ними, мне с ними легко и просто. Знаете, я рад, что у меня есть такие квартальные, честно вам скажу. А какие еще плануются работы по округу? знаете, проблем у нас на округе, конечно, как, в принципе, как и в всем городе, очень много. Но я бы, конечно, я стараюсь максимально уделить внимание, потому что, что касается асфальтирования дорог, градирования дорог и освещения улиц, я знаю от каждого уголка, где нужно залатать яму, где нужно осветить улицу. И своими силами ну, мне сделать это невозможно, потому что это надо большие бюджетные деньги. Сейчас идет освоение бюджета, сейчас есть перераспределение бюджетных средств. И я максимально пытаюсь добиться, хотя бы по максимальному, чтобы выделили денег на мой округ для ремонта дорог, хотя бы для рейдерования определенных улиц, которые невозможно асфальтировать, и освещения части улиц, которые не освещены. Знаете, с жителями округа моего мне легко работать, потому что если есть какая-то проблема, они мне ее излагают. Если я не сам, то мы совместно с ними берем, едем. Вот была ситуация с люками. Обратились. По улице Медведева было открыто около пяти люков. Травма опасна, знаете, жизненно опасна. И там ходят дети, ездят машины. Жители обратились. Мы сами поехали, взяли эти люки. У ЖКХ нам выдала их, бетонные крышки я приехал на эти совместно с квартальной выгрузили их с машины накрыли и все поэтому насчет этого у нас проблем нет если есть проблема они обращаются либо я ее по возможности решаю либо мы решаем с ними ее совместно то, что касается глобальных проблем, которые касаются больших денег, то я своими силами, запытами, и пытаюсь выбить у миской Рады деньги на ремонт вот таких вот крупных улиц, дорог и так далее. И какие вы имеете планы на майбутнє розвитку первомайского молодежного руха? Ну, планы. Я практически участвую во всех молодежных проектах. Пытаюсь не пропускать эти моменты. Даже, как вы помните, мы с вами хорошо поработали на... Когда был конкурс, проходил мисс 1 мая 2016, я думаю, мы хорошо его отработали, хорошо его провели, и, в принципе, большое количество жителей города остались довольны. Користуючись нагодою, хотів би вам розповісти про наймасштабніший захід цього літа. Це буде Перомайск Лайф Опер 2016. І я вас запрошую долучитись до оргкомітету. Під час цього заходу ми плануємо провести дуже масштабну вечірку. Будуть яскраві діджеї зі столиці, МС, також Піджей-шоу. Буде багато красивих та гарних дівчат з нашого міста. Приєднуйтесь до нас. Да, я обязательно присоединюсь к вам. Могу предоставить свою помощь в организации, в выборе места проведения событий. Я думаю, так как вы умеете это организовывать и проводить, я думаю, это будет ярко, красиво. Я думаю, нашим жителям и особо нашей молодежи это понравится. Доброе. Дякую. Дякую вам.